Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас на канале Partbox. Это второе видео из цикла «Тормоза 2020». Первое видео было про тормозные диски, сегодня видео про тормозные колодки. А следующее заключительное видео будет про тормозные тросы ручника, тормозные тросы, тормозные цилиндры, тормозные шланги, каких фирм что выбирать, и тормозную жидкость. Все видео, посвященные тормозам, которых на канале уже, не знаю, десяток, наверное, я объединил в плейлист, который я назвал «Все о тормозах». Ссылочку на этот плейлист я оставлю в описании и в конце видео оно будет. Можете нажать, и если вы какие-то видео не смотрели или освежить надо что-то в памяти, например, про маркировку тормозных колодок, милости просим. А мы приступаем к тормозные колодки 2020. В прошлом видео я объяснял, откуда берется вот эта табличка. И в данный момент эта табличка у нас показывает сборную информацию по луцким складам основных поставщиков запчастей, которые настоящие. Вторая колонка в таблице показывает количество позиций каждого бренда. Например, вы видите, что тормозных колодок Циммерман 37 позиций на складах, а тормозных колодок Текстар 328 позиций на складах. То есть каждый поставщик в Луцке имеет в своем ассортименте, скорее всего, что-то от Текстара, поэтому, наверное, их так и много. И третья колонка – это цена. Цена абсолютно искусственная, синтетическая, просто тупо взяты все колодки Текстар, просуммирована их цена и поделена на количество колодок. То есть среднее арифметическое от всех колодок, которые присутствуют данного бренда на складе. И тем не менее, это синтетическая и, казалось бы, абсолютно негодная с точки зрения статистики математическая манипуляция, она дает интересные результаты. Я смотрю, и мне просто даже интересно. Итак, что мы здесь видим? Здесь тоже есть желтая линия, так же, как и в видео про тормозные диски. В данном случае желтая линия проходит под фирмой Acer. Курс 27 можете делить, кому надо доллары. Делите на 27, получаете доллары примерно. Тут у нас все примерное. И на данный момент тормозные колодки Acer – это самые дешевые тормозные колодки, которые мы продаем. Раньше самыми дешевыми колодками был Автостандарт, но почему-то Автостандарт исчез из ассортимента наших поставщиков, и в данный момент, получается, его особо и нету. Таким образом, Acer занял самую нижнее место по цене среди того, что советую лично я, опираясь на ваши отзывы и на ту информацию, которую я получаю всякими другими способами. То давайте я пару слов и скажу про фирму Acer. Это испанская контора, которая делает тормозные колодки, тормозные накладки и накладки для дисков сцепления. Acer расшифровывается как Industrial Commercial Enrique Ruiz. Энрике Руиз – это имя первого председателя Acer Brakes. Дальше дело возглавил его сын Виктор Руиз Рубио. Вот такая семейная контора. Но чем она интересна, она не тем, как расшифровывается ее название, а интересна она тем, что когда наши ребята были на экскурсии на заводе Acer, они увидели голубенькие коробочки, притаившиеся где-то там между полок. В дальнейшем, когда приезжал представитель Acer в город Луцк и проводил тренинг, рассказывал про свою фирму, он рассказывал следующее. Говорит, что Acer делает колодки не только под названием Acer, но и для других известных брендов. Ну, мы, конечно же, давай спрашивать, а для каких брендов?
Но человек был, как бы они соблюдают, должны быть корректными. И он говорит: извините, но я вам не могу назвать фирмы. Но пошли на хитрость, говорим: ну хорошо, фирмы будем мы называть, а вы просто головой киваете, типа да или нет. И вот мы называем там фирмы, там Brembo, Feroda и так далее. И очень часто он головой делал вот так. А в чем же здесь прикол? А прикол, что в запчастях все происходит примерно одинаково. Что с амортизаторами, что с тормозными колодками. Если фирма ATE делает на своем заводе какие-то супер-мега колодки для новых машин, то вопрос: а если у кого-то какая-то там Ford Scorpio, они же еще есть, или какая-нибудь там Opel Kadett, ему что же нужны колодки? И зачем терять рынок, если кто-то бы вполне купил туда колодки ATE? Но делать на своем заводе для очень старых машин колодки большие производители не хотят, просто не хватает мощности, потому что ассортимент растет, и количество новых машин растет, и количество старых машин тоже большое. Оно растет, они же все стареют, поэтому количество старых машин тоже растет. А площади завода не растут. И поэтому производство колодок отдают на аутсорсинг, доверяя. Находят какой-нибудь нормальный заводик, смотрят, что там за качество, какой подход, говорят с отцом-основателем, понимают, правильно ли человек рассуждает по жизни или нет. Вот. И если их все устраивает, значит они бьют по рукам и поручают делать свои красивые колодки ATE какой-то другой фирме. А с другой стороны, такая компания, как Acer, если ей какая-то известная фирма доверила выпускать свои колодки, ну пусть она какие-то даже там устаревшие машины, это же какое оказано доверие, поэтому из кожи вон лезут, чтобы его оправдать. Но никто не намешивает отдельный состав для колодок там известного бренда и для колодок Acer. Состав мешается в фрикционной смеси один и тот же, тот, который производителям как бы полагается параметры на ту или иную машину. Таким образом, заканчивая весь этот длинный рассказ, покупая колодки Acer, вы можете купить колодку такого же качества, ну, например, как ATE. Вот именно этим и интересна фирма Acer. Что находится ниже, чем Acer, ниже желтой линии? Что мы здесь видим? Протехник, польская фирма, НК. НК это, как книжка пишет, Дания. Что это такое? Это НК. Они делают и подвеска, и колодки. Я вас попрошу, напишите в комментариях, если кто-то сталкивался с колодками НК, что оно такое, стоит ли его брать. Денкерман. Отзывы бывают разные. Friction Master не ставили. Starline не продаем. HiQ иногда продаем, но отзывы противоречивые. Одни хвалят, а вторые ругают. Fast Famar ABE, Profit Compol, Каво, Autotechtal, Шафер, Assam, Solji, PMC. В общем, как я вижу, вот реально как бы глазу на сегодняшний день, если вы хотите колодки, которые сертифицированы в Европе, потому что из того списка, который под желтой чертой, далеко не каждая колодка имеет сертификацию. А сертификация это все-таки важно, если речь идет о тормозах. Хорошо, то, что ниже, понятно. А что у нас выше? Выше у нас Ротхаус, Мейли, Bosch. Ротхаус, Мейли, Bosch. Это присоединяются к нижнему диапазону ценовому. Acer, Мейли, Ротхаус, иногда Bosch. В основном из нижнего ценового диапазона я людям, нашим клиентам, я предлагаю Ротхаус, Мейли или Acer. И все, кто звонят и со мной разговаривают, могут подтвердить, что это так и есть.
Если человек говорит, что ну еще есть немного денег, давайте их на что-нибудь потратим. Ну типа какие колодки могут быть чуть-чуть получше. И вот здесь я всегда советую Breck, польскую фирму. Breck — это торговая марка, под которой свои колодки выпускает гигантский завод, построенный на деньги Евросоюза, который называется Lumac. Он производит фрикционные материалы для практически всех производителей тормозных колодок Европы. Lumac. И на колодках написано Lumac, а на коробке написано Breck. Тоже ребята были на этом заводе, говорят, идеальная чистота, супер-мега современный завод. Ну, понятно, и что и колодки, которые они делают, тоже очень хорошие. Но у них есть как бы два потребительских, ну, может быть, даже один потребительский минус, чисто такой надуманный в мозгах. Это то, что они польские, и то, что они стоят дороже, чем, например, Bosch. И вот это никак не влазит в голову нашему человеку, и только лишь глубокое доверие и почтение к автору канала, что типа я правильные советы даю, вот только это способно соподвигнуть человека купить себе колодки Breck с изображением польского гонщика на коробке. Дальше. А дальше у нас все знакомые лица. FTE, Feroda, TRV, Brembo, Techstar, Zimmermann. Но средний диапазон, в средний диапазон я включаю Breck, FTE, Feroda, TRV. Вот так, по ценам. FTE всегда можно продавать спокойно. Хорошие немецкие колодки. Хотя сейчас уже фирму купила компания Valeo. Теперь FTE это уже не FTE. Купила она FTE за 800 с чем-то миллионов евро. И на сайте FTE теперь даже нету раздела о компании. Вот так вот. Ну, основатели не зря трудились, положили себе эти миллионы. И теперь, наверное, отдыхают на пенсии. Вот. ТРВ. Жесткие колодки грызут тормозные диски. Так, время от времени вот такие слова я слышу от людей. Brembo. Но на ТРВ как-то не говорят, что они скрипучие. Вот почему-то они говорят. Вроде жесткие, должны скрипеть, но чего-то мало я такого слышал. По скрипам у нас Feroda, Brembo, Techstar. Ну так, знаете, одна жалоба на 10. Конечно, это не повод списывать колодки. Я сейчас попробую на эту тему рассказать, какую делают ошибку люди и нарываются на этот скрип в итоге. И колодки Zimmermann, их покупают не часто, в основном вместе с дисками Zimmermann, но там особо никаких жалоб не было. Это Луцкий склад, вот эта табличка. Я напоминаю, что ассортименты того, что Луцк — это областной центр, Волынская область, ассортимент всегда меньше. Самый большой ассортимент — это центральные склады, которые обслуживают большие города: Киев, Харьков, Днепр. И, соответственно, склады находятся в тех краях. Там у людей машины подороже, и лексусов побольше, и соответственно, и более редких машин каких-то там тоже они есть. Соответственно, и ассортименты, и цены немножечко отличаются. Но самое вот среднее, то, что вот для нас с вами, вот этот показатели вот эти, как на луцких складах, на складах областных центров, это самый, что ни на есть, середнячок. И этот середнячок сверху упирается в Zimmermann. А если мы посмотрим на вот эту табличку, киевский склад, тут у нас в топе АТЕ, довольно в большом ассортименте, 194 позиции. И вполне заслуженно, потому что колодки АТЕ, вы видите, средняя цена, средние колодки 1500 гривен. Где-то так вот оно и есть такая цена. Напоминаю, курс 27, делите кого надо доллары, но не знаю, будет ли актуально все это в вашем регионе, если ваш регион не Украина. Каких-то новых фирм, которые кроме АТЕ, которые есть в центре в этом списке и которые я незаслуженно обделил,
Delphi, LPR. LPR задние барабанные колодки на какой-нибудь там Fiat Doblo вполне можно ставить. В общем, то, что ниже желтой черты, это вам пища для размышлений. Перетряхните этот списочек. Если у кого-то есть самые светлые и добрые воспоминания про какой-нибудь Фомар, обязательно напишите в комментариях. Фанаты Фомара подсоединятся, залайкают коммент, он всплывет наверх, и мы будем знать, что зря мы не смотрели на фирму Фомар. А теперь об ошибке. И эту ошибку я бы хотел, не ошибку, может даже заблуждение какое-то. Вот посмотрите на сайт Brembo. На сайт Brembo. Вот такой вот замечательный баннер. От гоночной трассы до шоссе. Brembo. С претензией на спорт. Когда производитель делает тормозную колодку, тормозная колодка должна удовлетворять ряду требований, параметров для того, чтобы пройти квалификацию на этот европейский стандарт. Это коэффициент торможения, который на холодную, на горячую, и на некоторых колодках он обозначается буквами. Смотрите видео про маркировку тормозных колодок, там об этом сказано. Можете даже увидеть этот коэффициент трения. Я, по крайней мере, его вижу. Прочность самой колодки, она ни в коем случае не должна потрескаться, отломаться от нее кусок. Прочность пластины стальной подошвы тоже регламентируется отдельным стандартом. И еще много-много всяких параметров. И последнее, чему должна соответствовать колодка, это она не должна издавать никаких звуков. То есть она не должна скрипеть. По крайней мере, в том диапазоне, который мы с вами слышим. Летучие мыши, наверное, все бедные возле трасс, потому что говорится, что колодки скрипят в каком-то диапазоне, который не слышим нашему уху, то есть в ультразвуковом диапазоне. Характеристики торможения заложены стандартом от холодной температуры до самой горячей экстремальной предельной температуры, которую способна выдержать данная колодка. Вот такой диапазон. При этом, чтобы колодка хорошо работала на высоких температурах, это должна быть жесткая колодка. С металлом, с железом, там, с медью, ну видите, медь сейчас не добавляют, с асбестом вредным, который не добавляют. Это вот все держит высокие температуры. А чтобы не скрипела колодка, она должна быть из мягких материалов, которые соответствуют низким температурам. И когда производитель вот на этот интервал температур, у него есть вот такая возможность обеспечить тихую работу колодок, то производитель, у которого написано от гоночной трассы до шоссе, он этот диапазон, где колодка не скрипит, не издает никаких звуков, работает идеально, он смещает к максимальным температурам. Зарядка на спорт. Больше, понимаете, если логика примерно такая, что если вы на вашем там красном Феррари или на какой-то заряженной Бэхе выезжаете со двора, и пока у вас там колодки холодные, они там где-то при повороте пару раз скрипнули, а потом только и машина умчалась вдаль, и вы там гоняете по этим трассам или по трекам, колодки раскаляются, и никакого лишнего звука, то если колодка скрипнет во дворе, ничего страшного не произойдет. И гонщикам вообще пофиг. И гонщикам Формулы-1 пофиг, как работает их болид на холостых оборотах, что он еле там пердит, трясется и еле-еле работает, вот-вот заглохнет. Это не его обороты. Такая же история и здесь. И что получается? И наоборот, фирма, которая, например, там Мейли, да, фирма, которая делает колодки бюджетные, она их делает не для Формулы-1. Она их делает бюджетные для бюджетных людей, на бюджетные машины. На Шкоду Фабию какую-нибудь там или еще что-то. И Мейли четко понимает, что колодка, скорее всего, основную часть своей жизни будет работать вот в этом, в холодном диапазоне. Поэтому диапазон тихой работы они смещают вот сюда.
Это мои фантазии, конечно, но я думаю, что есть в этом логика. И если на такой колодке кто-то решит вдруг выехать на трек гоночный и там навалить как следует, то может так оказаться, что в горячем состоянии колодка будет скрипеть, пищать, визжать, понимаете? Если такую колодку поставить на Формулу-1, то зрители просто убегут с трибун, и формула разорится. Вот. А какую ситуацию имеем мы? Человек купил жене машину, Шкоду Фабия, у самого Бэха заряженная. У него BMW, у него кроссовки BMW, куртка BMW, кепка BMW, велосипед у него BMW, ну фанат человек торговой марки BMW. И он получает удовольствие, поэтому он не ставит себе колодки дешевле, чем Brembo, или Ferodo, или ATE, вот такое. Но от гоночной трассы до шоссе, там прямо, считайте, на капоте этой машины невидимыми буквами написано. Ну и вопрос, какие же колодки купить женушке-то, которая на Фабии возит детей в школу и ездит за продуктами в магазин? Конечно же, Brembo, чего там говорить, и диски поставим с перфорацией. Вот так вот. И когда по утрам с диким скрипом эта Фабия едет по двору, а директор бассейна знает, что эта Юленька везет сына на занятия, еще до того, как машина Юленьки вывернет из-за поворота, причина всего лишь навсего в том, что Юленьке поставили колодки и диски, заточенные на спорт. И Юленька никогда не будет эксплуатировать машину в тех условиях, для которой гениальной инженерной мыслью создавалась этот шедевр перфорированные тормозные диски. Вот от этого бы я и хотел вас предостеречь, потому что не далее, как на прошлой неделе или на позапрошлой неделе звонил человек и очень искал на свою машину, абсолютно гражданскую, в стиле езды городской, тормозные диски Циммерман с перфорацией. И не только он, еще один человек очень хотел на свой кадик тормозные диски Циммерман с перфорацией. Если вы не согласны с этой теорией, пожалуйста, можете ее опровергнуть в комментариях или подтвердить. Еще задают вопрос, можно ли ставить тормозные диски одного производителя, а тормозные колодки второго производителя. Я не вижу в этом никаких проблем. Потому что все равно, когда тормозные диски переживут несколько замен тормозных колодок, на второй замене тормозных колодок вы 100% забудете, какие тормозные колодки вы первый раз покупали, коробочки у вас не сохранится, и вы поставите себе что-то другое. А может быть, для того, чтобы попробовать, поставите что-то другое. Единственное, что если вы покупаете новые тормозные диски, значит, однозначно надо ставить новые тормозные колодки. Тут уж никак. Нету денег, купите тормозные колодки Acer, поставьте и прикатайте диск на новых тормозных колодках. Дальше спрашивают, можно ли ставить наперед и назад разные тормозные колодки разных производителей. Я думаю, что для гражданской езды разницы никакой не будет. Если это хороший производитель, например, наперед вы поставите Acer, назад вы поставите колодки Meyle, навряд ли вы почувствуете при езде по городу какую-то разницу. Я знаю, что те, которые занимаются гонками или тюнингом каким-то, они настолько понимают разницу в работе передних и задних тормозов, что они специально подбирают наперед и назад, как-то там вот колодки по-разному. Но к нам это отношение не имеет. Если производитель хороший и колодка сертифицирована по европейскому стандарту, вы можете спокойно ее ставить. Вот мы и разобрались с тормозными колодками 2020. Вы всегда можете отмотать назад, посмотреть эти таблички и правильно спланировать ваш бюджет при замене тормозов. Но также не надо забывать,
что периодически надо менять тормозную жидкость. Как-то раз мне звонил человек и говорит, что вот я торможу, и при интенсивном торможении, там на трассе с большой скоростью, говорит, у меня не тормозит машина, какие колодки вы мне посоветуете? Ребята, если у вас закипает тормозная жидкость в тормозах, а закипает потому, что вы туда залили какой-нибудь DOT 3, или у вас жидкость DOT 4, но вы уже 8 лет не меняете тормозную жидкость, и она напитала влаги, и поэтому только дотронулись, там начинается кипение, никакие тормозные колодки вам не помогут. Но для того, чтобы понять DOT 3, DOT 4, DOT 5, что можно заливать, что можно смешивать, что не можно и в чем между ними разница. Вот, а также пару слов про троса, потому что уже, как говорится, всю плешь проели. Вот об этом будет следующее видео, заключительное из этого нашего тормоза 2020. На этом я с вами прощаюсь. Побежал делать дальше машинку трения. Вашим машинкам бегать, не ломаться, не болеть. Не надо нам показатели по коронавирусу портить. Выздоравливать, если болеете. Ну и лично вам всего самого хорошего.